бирюзовых лесов разноцветье и полей заповедная грусть, белой россыпью роз драгоценных, улыбается мне Беларусь, белой радостью дышит с улыбкой, предзарина чистая ширь, что скрывает рассветная дымка в недрах трав белорусской души. Вот заря незаметно подкралась, чтоб светился березовый клад. Вот она, белорусская радость, воздух света и девственный сад. Песнь раздольная, глаз соловьиный, запах ладана травы хранят. Здравствуй, белая Русь, край зариный, всей душой обнимаю тебя. Здесь память живет, здесь земля, как святыня. Здесь слезы невинных слышны сквозь века. Хатынское небо по-прежнему дымно. Невидимый пепел осел в облаках, и серые тучи над бывшей деревней заставят заплакать людские глаза. Остались березки, живые деревья, хатынский сарай, проводив в небеса. Здесь птицы поют незатейливо, тонко, как будто ведут нас по огненным дням, и каменный старец сжимает ребенка, надеясь, что вынес его из огня. И каждому дому открыта калитка, хотя нет ни стен, и ни крыши к нему. Иду себя гостем с поклоном, с молитвой, с вопросом: зачем, для чего, почему? И колокол жизни мне звоном ответил: ты мимо Хатыни уже не пройдешь. Я плакал, но слезы смахнул добрый ветер, а с неба упал тихий солнечный дождь. О, белая Русь, даль и светлые лица, где синь обнимает березовый лес, и хочется к озеру, к чистой водице, купаться душой светлячками небес. Край белой росы, сколько сил и достоинств, сестрица Руси, как свеча в алтаре. Вся белая Русь, словно чистая совесть, с улыбкой ребенка на белой заре. Прозрачное небо и глубь приозерья, и воздух особый, духовный нектар. Я твой, Беларусь, обнимающий взором красоты твои, где твоя высота. О, девичья поступь и стан окрыленный, купаюсь, как мальчик, в прохладе твоей. Домой возвращаюсь я точно влюбленный, с желанием вернуться сюда скорее.